тебя более нету заявок, Саня. Мы же заявки будем обсуждать постоянно. Нет, заявки уже не будем обсуждать. Не будем просто сумму зафиксировать. Ну да, я хотел посмотреть заявки. Нам тут понять не будет. Просто я должна была записывать. Да. Адресно можно будет выяснить, да? Добрый день, уважаемые коллеги. Предлагаю начать очередное заседание комиссии по рассмотрению заявок на народный бюджет. Сегодня мы должны определиться с суммами по финансированию по проектам. Хотел бы вкратце вам объяснить, у всех, несмотря на то, что у всех имеется раздатка на руках, хотел бы объяснить, что у нас 27 проектов, которые мы рассматриваем. Сумма проектов 35 миллионов 413 тысяч 921 тысяча 18 копеек. Все те проекты, которые мы рассмотрели, они прошли фильтр через департамент экономики. То есть департамент экономики у нас рассмотрел сметы, рассмотрел расчеты. Все суммы, которые подтверждены расчетами, они также обозначены в этой раздатке. Сегодня предлагается по каждому проекту по сумме пройти и проголосовать за утверждение той или иной суммы. У членов комиссии будут предложения по регламенту? Давайте тогда начнем с направления город добра. Это 9 проектов. Общая сумма запрашиваемая 14 миллионов 980 тысяч 332 рубля и 40 копеек. Первый проект. Инициатор проекта Подголова Лариса Александровна. Здесь предлагается на решение комиссии утвердить сумму в размере 497 тысяч 215 рублей. Так, ну, вопросы-то задаем, да, по этому? Да, конечно. По самому проекту. Нет, сам проект уже был Утвержден. Он был рассмотрен экспертной группой, далее был рассмотрен еще на заседании комиссии, и сейчас мы только должны обсудить суммы. В данном случае суммы подтверждены. Есть вопросы, коллеги? Вот этот сама по себе проектная документация, либо... Это уже все обсуждено на экспертной рабочей группе и на 2 заседаниях комиссии. То есть оно все по статье по этим проходит, да, и полезность этого... Нет, это уже отобранные проекты, мы сейчас только утверждаем суммы. Ну а как сумму утверждать, если мы там как бы, по самому проекту, сумма там, насколько проект этот эффективен будет, занятость подростков будет охвачена? Вы, к сожалению, Владимир Ильич, отсутствовали на 2 заседаниях комиссии. Там мы рассмотрели и полезность, и аудитория, охват этого проекта, какой аудитории. Поэтому здесь мы решаем только суммы. Есть предложение проголосовать? Да, поддерживаем. Тогда ставлю на голосование. Кто за, прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Я воздержусь. Следующий проект. Инициатор Гузова Ирина Борисовна. Это социальная столовая. В данном случае мы предлагаем сумму уменьшить по трудовым затратам и приравнять ее к 20% от суммы на приобретение материалов. Таким образом, запрашиваемая сумма была 3 миллиона 654 тысячи 604 рубля 80 копеек. Мы предлагаем направить 2 миллиона 273 тысячи 525 рублей 76 копеек. У членов комиссии есть вопросы по данному проекту? Нет, вопросов нет.
сумма вообще какая будет? 2 миллиона 273 тысячи 526 рублей 76 копеек. А заявленная сумма была 3 миллиона 654 тысячи 604 рубля 80 копеек. Здесь сумма делилась на трудовые затраты 1 миллион 760 тысяч и на приобретение материалов. Это продукты питания 1894 тысячи 604 рубля. В данном случае мы предлагаем сумму трудовых затрат применить в размере 20% от суммы приобретения материалов. Вопросы у членов комиссии? Согласен. Тогда ставлю на голосование. Кто за? Прошу проголосовать. Чем проголосовал? Да, единогласно, да, как я понимаю. Переходим к следующему проекту. Это Михайлова Елена Ивановна. Здесь стоит речь о приобретении аппарата для ООО «Медиаторг». По данному направлению в связи с несоответствием нашему положению мы предлагаем данное финансирование не осуществлять. В связи с тем, что данный аппарат будет приобретаться для юридического лица ООО «Медиаторг», и то, что здесь услуги будут оказываться бесплатно, это не совсем правильно. Мы этот вопрос обсудили. В данном случае будет возмещение из фонда обязательного медицинского страхования, то есть, по сути дела, это коммерческая деятельность, поэтому наше предложение не финансировать данный проект. У членов комиссии есть какое мнение? Но при этом мы предлагаем же данный вопрос решить за счет микрозайма. Да, мы предлагаем данному ООО обратиться в наш фонд по поддержке и рассмотреть возможность приобретения этого аппарата за счет фонда. У Совершенно кого какие верно. мнения будут? Евдокия Ивановна, у вас? Мы это обсуждали же, конечно, поэтому я голосовать-то воздержусь, потому что я все предыдущие заседания комиссии голосовала за, и просто как бы менять принципиальную позицию. Ну, тем не менее, мы считаем, что проект не будет соответствовать нашему положению по народному бюджету, потому что это прямая коммерческая деятельность. Конечно, проект хороший, он нацелен на определенную аудиторию, и положительные результаты должны быть от этого проекта, но, к сожалению, это коммерческая деятельность. Тогда ставлю на голосование вопрос не финансировать данный проект. Кто за то, чтобы не финансировать? Прошу проголосовать. Кто за то, чтобы профинансировать? Кто воздержался? Один воздержался. Далее, инициатор Скрябина Инна Валерьевна, это студия «Вырастайка». В данном случае замечаний у Департамента экономики по сумме нет. Предлагается к решению выделение всех 720 тысяч рублей, которые были заявлены инициатором. У членов комиссии вопросы будут по данному проекту? Нет, предлагается проголосовать. Кто за то, чтобы предоставить средства из народного бюджета в размере 720 тысяч на студию «Вырастайка»? Прошу проголосовать. Единогласно. Следующий проект Кондакова Оксана Минахметовна. Наименование проекта – это «Путь к дому». Здесь инициатор запрашивает средства из народного бюджета в размере 3 миллиона 511 тысяч 840 рублей. Предлагается так же, как по проекту Гузовой, по социальной столовой, сумму на трудовые затраты уменьшить, исходя из 20% от приобретаемого оборудования. И таким образом сумма из народного бюджета может быть выделена в размере 2 миллиона 641 тысяча 728 рублей. Вопросы есть у членов комиссии? Предложения? Нет, предлагается проголосовать. Тогда ставлю на голосование вопрос о выделении из народного бюджета по данному проекту сумму 2 миллиона 641 тысяча 728 рублей. Кто за, прошу проголосовать. Единогласно.
Следующий проект Иванова Серафима Серафимовича, реабилитационный центр Сайсары. По данному проекту мы предлагаем отказать в финансировании в связи с тем, что ремонт помещения, который заявлен инициатором, это ремонт муниципального помещения, которое никак не закреплено и не передано инициатору данного проекта. У членов комиссии есть вопросы? То есть хотел бы еще раз пояснить, инициатор просит деньги на ремонт помещения, того помещения, которое за инициатором проекта не закреплено, сейчас является муниципальной собственностью. Кроме того, есть мнение управы Сайсарского округа о том, что в данном помещении вообще не может быть расположен данный реабилитационный центр. Очень хороший проект, однозначно он нужный проект городу, но, к сожалению, вот в связи с юридическими тонкостями мы не можем предоставить финансирование. Просто у нас нет, инициатор другого помещения не смог это, да? Нет. предоставить? Нет. мы пока рассматриваем то помещение, которое предлагается заявителем. При этом, получается, у заявителя нет законных оснований, правовых оснований, имеется в виду, на это здание, на это помещение. Это с одной стороны, с другой стороны, его просьба не поддерживается управой, получается. Да, совершенно верно. Еще будут мнения, предложения? Тогда ставлю на голосование отказать в финансировании по данному проекту. Кто за это предложение, прошу проголосовать. 4, 5, 6, 7, 7. Кто против? 1 против и 1 воздержался. Двое. Мгм. Так, следующий проект Григорьевой Сарданы Ивановны, школа 3-го возраста. В данном случае была направлена заявка на сумму 2 миллиона 643 тысячи 632 рубля 60 копеек. По расчетам замечаний нет. Предлагается данную сумму вынести на голосование для предъявления инициатору. Ну, по расчетам вопросов нет, поэтому предлагается проголосовать. Кто за, прошу проголосовать. Кто против? 9 за, да? То есть принято единогласно. Спасибо. Так, переходим к следующему проекту. Проект Захаровой Айлиты Ивановны. Социальная гостиница «Добро и забота». В данном случае инициатором спрашивается сумма 2 миллиона 769 тысяч рублей. Но Департаментом экономики предлагается исключить из этой сумму в размере 579 тысяч рублей. Это связано с тем, что эта сумма будет направлена на приобретение основных материалов. Поэтому предлагается к решению комиссии о выделении средств в размере 2 миллиона 190 тысяч рублей. При этом эту сумму мы минусуем не в силу того, что там они направляются на основные затраты, а в силу того, что они не подтверждаются. Да, и не подтверждается, совершенно верно. Да. То есть они в заявке указаны как приобретение оборудования, и при этом нет ни одного расчета представлено. Совершенно верно, да. У членов комиссии будут вопросы? Ну, предлагается проголосовать. Тогда ставлю на голосование утвердить финансирование по данному проекту в размере 2 миллиона 190 тысяч рублей. Кто за данный проект, прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? 1 воздержался. Так, переходим к следующему направлению. Это направление «Славим Якутск». Здесь 4 проекта. Первое – это проект культурно-исторического образовательного туризма в селе Табага. Это семейный центр культуры и досуга «Рабочий городок» в микрорайоне Марха для детей с ограниченными возможностями. Это проект «Интерактивные физкульт-минутки» и проект «Школа пространства» мастер-класса для городских жителей.
По первым трем проектам Шилова, Сорокина и Унаров замечаний нет. Я предлагаю, может быть, в комплексе за все три проекта проголосовать. Да, согласна. Да, ставлю тогда на голосование. Кто за то, чтобы Всем три этих трем. проекта Всем трем. по всем трем, да, четвертый рассмотреть отдельно. Кто за то, чтобы все данные проекты были профинансированы за счет средств народного бюджета? Кто за, прошу проголосовать. Нас всего 10, получается, членов комиссии. 9 за. 9 за. Кто против? Кто воздержался? Нет, я за. За. Тогда все. Да. Значит, и четвертый проект, это проект Павлова Алексея Владимировича, «Школа творчества пространства». В данном случае предлагается трудовые затраты по общему порядку, как мы предыдущий проект финансирования, приняли решение о финансировании, привести к 20% от общих затрат. То есть утвердить сумму в размере 240 тысяч рублей. Ну, что касается трудовых затрат, мы подходим стандартно, как ко всем проектам, соответственно, вопросов не возникает. Да, то есть предлагается единый подход, 20% трудовых затрат к сумме всех остальных затрат. По данному проекту предлагается также. Поэтому предлагается проголосовать. Хорошо, тогда ставлю на голосование. Кто за то, чтобы выделить средства в размере 240 тысяч рублей данному инициатору? Кто за, прошу проголосовать. Единогласно. Единогласно. Следующий проект – это направление «Наша столица». Здесь 7 проектов. Первый проект – проект Местникова Дмитрия Алексеевича «Спорт в каждый дом». В данном случае инициатор заявляет сумму в размере 750 тысяч рублей. По нашему мнению, мы предлагаем данный проект не финансировать в связи с тем, что вообще отсутствует какое-либо обоснование стоимости приобретения оборудования. То есть инициатор, он предлагает сделать только приобретение материалов, необходимого оборудования, но при этом размера стоимости этих материалов не указано, средства на установку этого оборудования также не указано. То есть расчетов нет? Расчетов совершенно никаких нет. Ну и природа того, что почему мы такое решение вначале принимали, мы же это первый день, когда рассматривали, мы не совсем понимали, что и как мы решаем в целом по подходам, поэтому вот это предложение проскочило на эмоции. Совершенно верно. К этому вопросу можно будет в дальнейшем вернуться. У нас останется, наверное, некий лимит, но только в том случае, если еще раз данный инициатор заявится и представит все необходимые документы. Доработает. Кто за то, чтобы данный проект не финансировать? Прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Следующий проект – это проект Глотовой Галины Александровны. Это детская площадка для обучения базовым правилам дорожного движения. В данном случае, рассмотрев представленные документы, стоимость трудозатрат составляет 520 тысяч и стоимость приобретения материалов 160 тысяч рублей и приобретение оборудования 60 тысяч рублей. Данный проект будет реализован на базе детского садика «Золотинка». Рассмотрев все эти документы, считаем также необходимо привести трудовые затраты в размере 20% к сумме приобретения материалов и приобретения оборудования. Таким образом, предлагаем на решение комиссии утвердить сумму финансирования в размере 264 тысячи рублей. С учетом того, что содержание в дальнейшем данной детской площадки будет осуществляться за счет детского сада «Золотинка». Вопросы будут у членов комиссии, предложения? Предлагается проголосовать. Тогда ставлю на голосование. Кто за то, чтобы по данному проекту выделить сумму в размере 264 тысяч рублей? Кто за, прошу проголосовать. Единогласно. Решение принято единогласно. Следующий проект Борисова Светланы Степановны. Строительство мемориальной скорби погибшим в гражданской войне.
В данном случае и спрашиваемая сумма 500 тысяч рублей. В целом локальная сумма была подготовлена на суммы 651 601 рубль 86 копеек. По данной смете замечаний нет. Но здесь все-таки требуется мнение управления архитектуры. И хотелось бы, Семен Афанасьевич, услышать ваше мнение по данному проекту. Ну, конечно, сумма очень маленькая, 500 тысяч это для целого комплекса. Ну, какую-то часть из всего проекта можно реализовать, конечно. Ну, то есть в архитектурный облик он вписывается, скажем так, да, по направлению. Проект у них, конечно, был не такой, как необходимо. Поэтому предлагаю нам разработать вместе с ним проект и часть из этого проекта реализовать в рамках вот этой программы. Хорошо. В рамках выделенной суммы, вот, если пройдет. Еще у нас не было информации по согласованию с местной администрацией по данному проекту. Ну, я думаю, что мы ограничимся мнением архитектуры, то есть это специалисты, да. Понятно. Тогда, Предлагаю проголосовать. да, я ставлю на голосование, кто за то, чтобы средства в размере 500 тысяч рублей выделить по данному проекту. Кто за, прошу проголосовать. 9. Кто против? Я воздержусь. И воздержался один. Следующий проект Захарова Ивана Юрьевича – это создание зала единоборств для школьников и молодежи Сосадского округа на базе школы номер 25. В данном случае запрашиваемая сумма составляет 3 827 028 рублей и 89 копеек. Предлагается по рассмотрению Департамента экономики представленных смет, предлагается данный проект поддержать полностью. Будут вопросы, мнения членов комиссии? Предлагается проголосовать. Проект очень хороший. Да, проект хороший. Кроме того, мы уверены в том, что данный зал в дальнейшем будет содержаться за счет средств самой школы, и данный проект будет работать. Тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы данный объем денежных средств выделить по данному проекту. Кто за, прошу проголосовать. Единогласно. Решение принято единогласно. Следующий проект Михайловой Татьяны Владимировны сельскому детскому саду современную спортивно-игровую площадку. В данном случае сумма, которая необходима была для реализации проекта, составляет 1 438 301 рубль 13 копеек. По локальной смете сумма составляет 1 797 876 рублей 41 копейка. Замечаний по локальной смете нет, поэтому предлагается в полном объеме данные средства утвердить. У кого какие мнения? А какой это участок, какая место? Это у нас Табага. Это Табага. Предложение? Проголосовать. Тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы данную сумму выделить по данному проекту. Прошу проголосовать. Решение принято единогласно. Следующий проект также является проектом села Табага. Здесь речь идет о создании соляной пещеры на базе детского сада. И спрашиваемая сумма была 486 400 рублей. Предлагается данную сумму утвердить. В полном объеме же, да? Да, в полном объеме. Предлагается проголосовать. Тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы данную сумму выделить. Кто за, прошу проголосовать. 9. Кто против? Кто воздержал? Кто воздержал? Ну да, нет никого. Следующий проект – это дворовая зона отдыха для жителей 72-го квартала. Инициатор проекта Ноев Николай Афанасьевич. По данному проекту стоимость строительно-монтажных работ составляет 2 505 200 рублей, но отсутствует локальный сметный расчет на общестроительные работы, отсутствует обоснование стоимости приобретаемого оборудования.
в связи с чем предлагается данный проект не финансировать. Ну, тут замечание такое же, как и по первому пункту нашего. Совершенно верно. Это Сделаем. действительно интересный, хороший проект, но, к сожалению, необходимых документов до заседания сегодняшней комиссии также не было предоставлено. Разрешите, вот они представили, ну, немножко поздно получилось, но представили очень хорошо проект. Проект имеется, в прайсе приложено обоснование, пояснительная записка. И вообще, вот примерно так должно быть, по идее, представление проекта. Здесь все показано, все обосновано. По идее, вот так. Но они, к сожалению, вот, не знаю, как комиссия посчитает, может, уже поздно. А вообще, можно было же быть защиту проектов, когда заявители защищают, выводить на экран. Вот это же возможно, у нас как-то Ну получается. да, но, к сожалению, ко всем заседаниям и к рассмотрению экспертной комиссии, к двум заседаниям, к сегодняшнему заседанию проект не был представлен, он должен был быть оценен. Уважаемые члены комиссии, какое будет предложение? Может быть, также после подведения итогов по суммам в дальнейшем рассмотреть из числа отклоненных? Ну, да, наверное, из того, что останется. Михаил Сергеевич, там же сумма у нас остается, я так понимаю, после Да, совершенно завершения, да? верно. Да. И, наверное, передать департаменту экономики, чтобы На также рассмотрение, посмотрели да. трудовые затраты и вот, Обоснованно, как да, сказать, да, материалы. совершенно верно. Вот я И об этом по и тому говорю. принципу, по которому были рассмотрены все проекты, вот посмотреть и принять решение Да, уже. и дополнительно у нас некая сумма все равно останется, вот уже судя по нашему голосованию. Да, мы можем к этому вопросу тогда чуть позже вернуться после, да, подведения итогов и рассмотрения. Хорошо, тогда я, В резерве его оставить, да, тогда я но с ставлю на учетом голосование. уже вот мнения департамента экономики. Тогда я ставлю на голосование не финансировать данный проект, но рассмотреть локальные сметы департаментом экономики и по данному вопросу вернуться позднее отдельно. Кто за, прошу проголосовать. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кто против? Один против, воздержавшихся нет, значит, да? Значит, по направлению нашей столицы мы закончили рассмотрение. Переходим к проекту по направлению благоустройства. 7 проектов, да, совершенно верно. Первый проект – это Альхати Лена Афанасьевна, обустройство двора детско-спортивной площадки. Сумма, которую требуется на реализацию данного проекта, составляет, из средств народного бюджета составляет 1 миллион 81 тысяча 729 рублей. В данном случае, рассмотрев документы, предлагается исключить трудовые затраты в размере 100 тысяч рублей, так как инициатор является физическое лицо, и данные трудовые затраты невозможно предоставить физическому лицу. И, кроме того, также не решен вопрос с оплатой соответствующих налогов и взносов в пенсионный фонд. Поэтому предлагается поддержать данный проект суммой в размере 981 тысяча 729 рублей. А где адрес этот? Напомните, это где данная площадка? Территория какая? Лермонтова 90/5 и Петровского 29/4. Это два места, да? Ну вот, да. Нет, Это это один между домами. Один двор с двумя. Там, Это территория Прометея, да? да, 103-й квартал. А по данному направлению у нас кто руководитель экспертный? Владимир Юрьевич. Ну, здесь надо понимать, что, я не знаю, там, как на комиссии, если проходит он, насколько там благоустроена территория, и есть ли приоритеты там, в том месте именно такие площадки нужны, неспорно, конечно, и детские, и спортивные, но насколько та территория... Владимир Ильич, это вы рассматривали? Ну, я говорю, мы комиссию рассмотрели, насколько этот сейчас, ну, там сумму какую вы выделили? Сколько там? 981 тысяча 729 рублей. Альхати будет сколько там добавлять денег в эту? Ну, не менее 20% от этой суммы. Ну, голосуем. Давайте.
У кого Мы еще просто мнение? не берем в расчет Мы не берем в трудовые расчет только затраты, трудовые да, затраты, потому что которые их, не могут обеспечить. их физически невозможно никому выделить, эти трудовые затраты. Тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы по данному проекту выделить сумму в размере 981 729 рублей. Кто за, прошу проголосовать. 9. Кто против? Кто воздержался? Да, 10. Тогда 10. Следующий проект – создание спортивной площадки под навесом с уличными тренажерами на территории Дома культуры Читир в поселке Марха. Предлагаемая сумма инициатором 1 миллион 209 тысяч 813 рублей. Сметы все проверены. Предлагается данную сумму утвердить в полном объеме. Предлагается проголосовать. Ну, на самом деле, при реализации данного проекта, данная площадка, она будет содержаться с самим Домом культуры, поэтому вопросов Безопасности не возникло, да. Тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы данный проект профинансировать в полном объеме. Единогласно. Решение принято единогласно. По следующему проекту инициатор Кривошапкина Сардана Николаевна – это «Детям здоровое детство. Установка игрового комплекса в селе Тулагина». Здесь требуемая сумма составляет 695 220 рублей. Все расчеты проверены, замечаний нет, поэтому предлагается ее в полном объеме утвердить. У кого какое мнение, уважаемые Предлагается коллеги? проголосовать, тут замечаний нет. Там было комиссионное мое предложение о том, чтобы точку территориально определить более, где есть как бы больше количество населения. Насколько помню, этот участок был малонаселенным, там потребителей было мало. Поэтому я не помню, там вы не смотрели, когда рассматривали на комиссии? Ну, давайте голосовать. Ну, тем не менее, наверное, с администрацией Тулагина Кильдямского анслега можно будет отработать и да, пересмотреть место расположения. Это небольшая проблема. Давайте мое предложение сейчас я тут добавлю, если можно коррекцию вносить. Значит, мы в Тулагина детский сад нынче сдали. Там очень большая, хорошая детская площадка, огромная такая достаточно, и она должна быть задействована. А эту предлагали сделать на окраине, там локально стояло несколько домов, поэтому хотел бы протокольно уточнить, чтобы локацию все-таки проговорили с администрацией, где больше благополучателей будет. Потому что на 10 дворов... Больший охват имеется. Да, больше охват, конечно, совершенно правильно. Там у нас есть территории, где нуждаются. А то у нас на окраине там она была для 3 домов, поэтому... Хорошо, тогда предлагаю это предложение, закрепить, да, в случае принятия решения закрепить в протоколе. Еще по проекту предлагаю доработать, чтобы с нами согласовали дополнительно. По проекту? Проекту, да, по дизайну да. проекту. Хорошо, ну так. Ну, дизайн Там проекта всё в равно, любом в любом случае, они случае, будут с вами согласовываться, да, все это Там в в любом деревне случае. ничего нету, там надо хоть что-то, чтобы было, да, хоть не до дизайна. Хорошо, тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы, вот с учетом замечаний Владимира Ильича, данный... Предложение, я не замечание, Да, просто предложение, совершенно верно. Принять к финансированию данный проект в полном объеме. Кто за, прошу проголосовать. Единогласно. Решение принято единогласно. Следующий проект, инициатор Чириков Афанасий Петрович, это благоустройство сквера «Панда и Мамонт» в 16 квартале. В данном случае сумма, запрошенная инициатором, составляет 2 миллиона 808 тысяч 531 рубль 85 копеек. По итогам рассмотрения Департаментом экономики предлагаемая сумма 1 миллион 898 тысяч 157 рублей 89 копеек. Сумма уменьшена в связи с тем, что не предоставлены стоимость тренажеров, не предоставлена стоимость малых архитектурных форм, не приложены прайс-листы, коммерческие предложения, подтверждающие стоимость. Можно я здесь скажу? У меня будет предложение вообще снять его с голосования. Почему? Поясню. Панда и Мамонт это 16-й. Ну, коллеги, я поясню, почему мы на комиссии его не сняли. Потому что все-таки вопрос народного бюджета, и это такой широкий там в рамках комиссии, как бы не хотелось бы там отметать такие проекты.
Потому что в 16 квартале в этом районе, в сквере, время от времени вкладываются деньги. И они не приносят ожидаемых результатов. Оно разрушается и так далее. Сейчас опять в самом проекте, вот вы его достаньте, посмотрите, там подладить, здесь так устроить. И мое было предложение все-таки бюджетополучателю в части вот этой, значит, предложить более близкому к 17 кварталу площадку, и мы готовы были это рассмотреть и построить там хорошую, полноценную площадку, чтобы вот именно она в том больше была благополучатель, потому что на 16 квартале она уже есть, ее они хотят просто дальше там добивать. И причем каждый раз туда вкладываются деньги. Каждый раз. Практически каждый год мы посмотрели, что они там, получали разные, правда, компании. Это управляющая компания рассматривает. Поэтому я обращаюсь к комиссии, на это усмотрение рабочей комиссии, ведь комиссия рабочая, посмотреть, снять его, но рассмотреть его в новом формате, как мы предлагали на своей комиссии на территории ближе к 17 кварталу, либо вообще на 17 квартале полноценную построить площадку. Здесь мы тоже рассматривали данный проект. Здесь инициатором проекта предполагается завершить комплекс благоустройства 16 квартала. То есть там есть детская площадка, есть спортивная площадка. И предлагается вот этими мероприятиями То есть полностью закончить. Да, Но они ее довести до- подладить хотят, на самом деле, а подладить там сломалось, и как будто бы создать иллюзию, причем там в большей степени посадки. Но это можно хозспособом делать, конечно, поэтому, Михаил Сергеевич, я повнимательно прошу отнестись к этому. Хорошо, Но- хорошо. Еще предложения, мнения? Тогда я ставлю на голосование, кто за то, чтобы поддержать данный проект в сумме 1 миллион 898 тысяч 157 рублей 89 копеек. Кто за данное предложение, прошу проголосовать. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кто против? Большинство голосов. Кто воздержался? 4. Следующий проект – детская игровая площадка в микрорайоне Кангалассы. Инициатор Исакова Инна Евгеньевна. В данном случае предлагается инициатором сумма к финансированию за счет средств народного бюджета 476 100 рублей. По данному расчету замечаний нет, поэтому предлагается принять эту сумму в полном объеме. Предлагается проголосовать, так как замечаний нет. Кто за то, чтобы принять в полном объеме финансирование данного проекта? Кто за, прошу проголосовать. Решение принято единогласно. Следующий проект Рудых Татьяны Владимировны. Это благоустройство дворовой территории Можайского 13/4, 13/5, 13/6. Здесь сумма проекта за счет средств народного бюджета 1 миллион 688 тысяч 89 рублей 91 копейка. Локальные сметы были представлены, по ним замечаний нет, поэтому предлагается в полном объеме принять данную сумму. С учетом того, что замечаний нет, предлагается проголосовать. Кто за то, чтобы профинансировать данный проект за счет средств народного бюджета в размере заявленной суммы? Кто за, прошу проголосовать. Решение принято единогласно. Следующий проект Борисова Юрия Петровича – это скульптура на озере Щорса «Русалка водяной царевна лягушка». Сумма, которая требуется, 951 250 рублей. В данном случае расчеты были проверены, замечаний нет. Несмотря на то, что у нас были тоже споры и разногласия по рассмотрению данного проекта, связанного с приобретением уток, охраны, но в дальнейшем мы посчитали все-таки необходимым данный проект, продолжить реализацию данного проекта на данном озере. Какое мнение будет членов комиссии? Тут у членов комиссии вопросы были резонные насчет того, что у нас достаточно туманная перспектива с этими утками. Там, да? Более такая ожидаемая перспектива, это пекинская утка получается для этих уток. Поэтому
я предлагаю поддержать, но при этом нашему отделу надо будет отработать дальше Но это с у- инициаторами. Это управе, наверное, Да, управе, да. или управе это нужно будет поручить с тем, чтобы они дальше уточнились по судьбе в целом этого комплекса. Совершенно верно, да. Тогда ставлю на голосование с учетом предложений Павла Николаевича данный проект поддержать в полном объеме. Кто за, прошу проголосовать. Решение принято единогласно. А мы все, закончили, да? Да, уважаемые коллеги, мы закончили рассмотрение заявок по народному бюджету. В течение этой недели все суммы, они будут подбиты, опубликованы на сайте, официальном сайте окружной администрации. И хотел бы напомнить, что у нас останется некий резерв с учетом нашего голосования. Я думаю, что, наверное, через неделю мы повторно соберемся. Я прошу департамент отработать с инициаторами проекта, чтобы они представили свои расчеты там, где не были представлены. И также департаменту экономики прошу рассмотреть все эти локальные сметные расчеты и уже представить заключение в адрес комиссии. Тогда в следующий раз, когда соберемся по этим двум проектам, мы должны будем проголосовать, да? Не Которые мы прошло отложили, голосование. Да, рассмотрели. совершенно верно. Совершенно верно. Хорошо. Еще, Михаил коллеги, Сергеевич, будни... можно? Да-да. Хочу отметить, наверное, поблагодарить Департамент экономики за хорошую вот слаженную работу на последнем этапе, которая проверили все Совершенно верно. сметы, и которая позволила нам вот за эти дни очень как бы быстро прийти к какому-то Совершенно верно. За единому несколько дней... решению. Наверное, это вот, я не помню, раньше, мне кажется, мы так не делали, поэтому мне вот очень понравилось участие Департамента экономики вот на этом этапе. Евдокия Ивановна, мы много раньше так не делали. Много чего впереди не делали. Нет, ну, Департамент экономики действительно показали, что они могут в течение нескольких дней посмотреть такой объем информации, посчитать. Действительно, спасибо за работу. Ну, благодаря этому у Департамента нас экономики. никаких споров не возникло сегодня. К 17-му кварталу вернуться надо все-таки. Хорошо. Ну все, большое спасибо всем за работу.